Ассаляму алейкум, с вами Ислам ТВ. Можно ли делать тату на сердце с надписью на арабском «Аллах»? Разрешено ли? В последнее время среди молодежи, но даже и среди взрослых людей, очень сильно распространилась тату-мода, так скажем, мода на татуировки. Это пришло к нам с Запада как бы второе пришествие татуировок, а раньше этим занимались в местах не столь отдаленных, но тем не менее, сейчас это не считается зазорным. Любой человек может сделать себе татуировку, где бы он ни захотел. Я покажу вам, какие татуировки делают мусульмане, не понимая или не зная, какой опасности они подвергают себя из-за того, что это они называют самовыражением себя. Не противоречит ли тату нормам ислама, и если оно дозволено, то в какой форме, на каких участках тела и каким материалом можно наносить тату? А если вы можете поделиться своим опытом, как вы справляетесь с проблемами, напишите об этом в комментариях. Нам и зрителям канала будет полезно знать об этом, и вы этим кому-нибудь поможете. И, пожалуйста, помогайте друг другу. Нас смотрят не только мусульмане. Очень много комментариев поступает с вопросами, на которые мы физически не успеваем отвечать. Если вы знаете ответ на вопрос, то обязательно ответьте. Долг мусульманина – помогать друг другу. Совершайте добрые дела, а награда, иншаллах, не заставит вас долго ждать. Досмотрите это видео до конца, и вы, иншаллах, узнаете, почему нельзя накалывать татуировки, что об этом написано в Коране, что говорит об этом наш пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, какое наказание за это ждет человека, и при каких же условиях тату становится дозволенным. Это должен знать каждый мусульманин и мусульманка. Запрещена абсолютно любая татуировка на любом месте тела, даже с надписью «Аллах», «Я люблю ислам», «Улыбайся, это сунна» и так далее. Согласно указанному в тафсирах Куртуби и Рухуль Баян, слово «ваши», употребленное в хадисах, подразумевает опускание иглы в краску и нанесение ей различных узоров, рисунков на любой части тела. Мы называем это татуировка. Ответ на это известного современного ученого, профессора Кувейтского университета Мухаммада ибн Абдуль-Гаффар аш-Шариф. Татуировка аль-вашим – это прокалывание кожи иглами так, чтобы вышла кровь, и введение туда краски, чтобы изменить цвет кожного покрова. Большинство ученых, факихов, сошлись во мнении, что делать татуировки запрещено из-за достоверных хадисов, в которых проклинаются те, кто их делает, и те, кому их делают. К этим хадисам относится хадис от Ибн Умара, да будет довольным Аллах. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, проклял тех, кто наращивает волосы, и тех, кому наращивают, тех, кто делает татуировки, и тех, кому делают. Некоторые богословы говорили о нежелательности татуировки. Ан-Нафрави сказал, эту татуировку можно считать нежелательным, близким к запретному, хараму. Некоторые же ученые сделали исключение в запрете, когда делают татуировку с целью конкретного лечения. Это допустимо, потому что необходимость делать запретное дозволенным. Но на сегодняшний день, честно говоря, я не знаю, каким лечением может быть обладать накалывание татуировки. Является ли татуировка наджасом и как от нее избавиться? Ученые единогласны в том, что татуировка является наджасом, потому что на месте, где сделана татуировка, задерживается кровь вместе с тем, что туда ввели, то есть краской. То есть грех за татуировку ложится как на мастера, так и на клиента, ибо это один из видов изменения творения Всевышнего, что является тяжким грехом. Ввиду запретности деятельности по нанесению тату, запретен и получен с этой деятельности заработок. В общем, запрет на тату – это все, что касается стандартных татуировок, которые наносятся под кожу путем его прокалывания, вследствие чего рисунок не исчезает. Однако среди ученых есть разногласия, как допустимо избавиться от татуировки. По мнению ученых ханафитского мазхаба, решение относительно татуировки таково же, как об окрашивании с помощью наджаса. После мытья кожа становится чистой, даже если остался след от наджаса. Не нужно сдирать кожу, потому что это след, который тяжело удаляется. Намаз человека после этого считается действительным, и он может стать имамом в молитве.
Ученые-маликиты говорят, что если татуировка сделана недозволенным путем, а именно не с целью лечения, то не обязательно удалять ее с помощью огня. Это относится к той категории наджаса, которая прощается, и намаз с этой татуировкой засчитывается. А по мнению богослова шафиитского мазхаба, удалять татуировку обязательно, если не будет нанесен такой вред коже, из-за которого придется делать таяммум. Если есть опасность этого, то удалять не обязательно, и не будет на человеке греха, если он покается. Это касается того случая, когда татуировка была нанесена совершеннолетнему с его разрешения. Если это было сделано до совершеннолетия или без его согласия, то человек не обязан удалять татуировку. Его намаз считается действительным, и он также может быть имамом в намазе. Но если рисунок наносится лишь на поверхность кожи без окрашивания и со временем нарисованное стирается, как в случае с хной, тогда при соблюдении определенных условий такой рисунок становится дозволенным, ибо по сути это уже не татуировка, а некий вид окрашивания кожи, не препятствующий контакту воды с ней. Так при каких же условиях тату становится дозволенным? Рисунок не должен быть постоянным, необходимо, чтобы со временем он исчезал. Рисунок не должен препятствовать соприкосновению воды с кожей. Рисунок не должен быть подобным рисункам, наносимым грешниками. Рисунок не должен содержать какие-либо лозунги или признаки ложной идеологии или заблудшего течения. Рисунок не должен содержать изображение чего-либо одушевленного. Нельзя также наносить на тело имена Аллаха или аяты Корана. Рисунки нельзя наносить в зоне срамных мест, аврата. Женщина не имеет права показывать посторонним мужчинам свои рисунки. При этом незамужней женщине наносить рисунки хной черного цвета вообще запрещено. Пожалуйста, запомните это на всю свою жизнь. А если понравилось видео, поддержите нас лайком, и таким образом и вы, иншаллах, принимаете участие в распространении нашей религии. Давайте познавать ислам вместе. И обязательно не ленитесь выделять время для изучения своей религии. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.